Бензопилу изобрели не для дров, а для медицины. В 1780 году это был не инструмент лесоруба, а ручной медицинский прибор. Если во время родов младенец застревал, врачи вводили зубчатую цепь внутрь и пилили кость мамы. Без анестезии. Хирурги спешили, причиняя адскую боль. Лишь спустя век кровавый инструмент увеличили в размерах и стали им валить лес. Этот леденящий душу факт объясняет то, почему именно